with that big fat with that big fat Так, сейчас мы снимем еще старый глушак, еще новый. Сейчас машина находится без глушителя. Вот если видно, вот в таком виде просто идет. Все, глушитель снят. Вот, сейчас мы послушаем, как звучит. Вот мы в машине, да. Вот, сейчас очень классный звук. Вот такой вот у нас звук без глушителя на сенсе. Неплохо.